Ой, где был я вчера? Не найду, хоть убей. А на утро я встал, мне как давай сообщать, что, говорят, хозяйку ругал, всех хотел застращать, что будто голым скакал, будто песни орал, а отец говорил, у меня генерал. А потом рвал рубаху и бил себе в грудь, говорил, будто все меня продали, и гостям, говорят, не давал продохнуть. Все-то немало их своими аккордами. И теперь уж я болеть не стану. Прояснилась омуть сердцем глистом. Оттого прослыл я шарлатаном. Оттого прослыл я скандалистом. Я увезу тебя в твой город Тумбатуми. Ты будешь кушать там кишмиш, рахат, лукуми. И как цыпленка с шиком я тебя одену. Захочешь спать, я сам тебя раздену. Я как собака буду беречь твое тело, чтоб даже кошка на тебя смотреть не смела. И буду в баню в год водить 4 раза, чтоб не пристала к тебе мой душа зараза. Я все отдам тебе и прелести за это. А здесь ты ходишь, извиняюсь, без браслета, без комбине, без фельдикосовых чулочек. И как я только что заметил, без порточек. Мое